Фермер Алексей больше месяца не мог понять, что происходит с его старой лошадью по кличке Веста. Обычно спокойная и послушная, она внезапно начала охранять дальний сарай, куда хозяин складывал сено и инструменты. Стоило мужчине приблизиться к двери, как Веста вставала поперек прохода, прижимала уши и тревожно била копытом по земле. Сначала Алексей решил, что животное чего-то испугалось внутри, поэтому попытался осторожно отвести ее за уздечку. Однако лошадь резко отступила, а затем снова закрыла собой вход, не позволяя сделать ни шага. На следующий день мужчина принес ей яблоки, надеясь отвлечь лакомством. Веста съела одно яблоко, но сразу вернулась к двери и продолжила охранять сарай. Алексей попробовал зайти с другой стороны, через небольшое окно, однако лошадь заметила это и подняла такой шум, что хозяину пришлось отказаться от своей затеи. Он тщательно осмотрел стены, проверил крышу и даже прислушался, но не услышал ничего подозрительного. По ночам Веста почти не уходила от сарая. Она стояла рядом, иногда тихо фыркала и смотрела в сторону закрытой двери. Мужчина начал беспокоиться, что внутри мог поселиться дикий зверь, поэтому однажды пришел с фонарем и длинной палкой. Но стоило ему потянуться к засову, как лошадь снова преградила путь и осторожно толкнула его грудью назад. Алексей не хотел причинять ей боль и каждый раз отступал. Прошла еще неделя. Фермер стал оставлять возле сарая воду и корм, потому что Веста отказывалась надолго отходить даже к своему стойлу. Однажды он попытался привязать ее подальше, но лошадь так сильно нервничала и рвалась обратно, что мужчина сразу отпустил повод. Соседи советовали вызвать ветеринара, считая, что животное ведет себя странно из-за болезни. Врач осмотрел Весту, но не обнаружил никаких проблем. Он лишь сказал, что лошадь явно что-то защищает, и лучше не заставлять ее силой. Алексей все больше терял терпение. В сарае оставались инструменты, которые были нужны для работы, а приближалась непогода. Однажды утром он снова подошел к двери, ожидая привычного сопротивления, но Веста неожиданно отошла в сторону. Она посмотрела на хозяина, тихо заржала и сама толкнула дверь мордой. Алексей осторожно вошел внутрь и замер. В дальнем углу среди сухого сена лежала испуганная овечка, а возле нее прижимались два маленьких ягненка. Животные, вероятно, пробрались в сарай через пролом в стене и остались там после окота. Все это время Веста не пускала хозяина внутрь, потому что охраняла беспомощную мать и ее малышей. Алексей понял, что лошадь ждала момента, когда ягнята окрепнут и смогут подняться на ноги. Он принес воду, корм и теплую подстилку, а затем заделал пролом. С того дня мужчина больше никогда не сомневался в удивительном чутье Весты, которая целый месяц защищала чужую семью, словно свою собственную.